Всем привет, на заводом не дождалась моя душа ТО-2. Пробег у нас 28156. Едем мы в автосервис, записался по поводу подвески. Скрипит, зараза, очень сильно, вымучила она меня до такой степени, что уже слушать невозможно. Но походу скрипит только перед. И тут вроде как по информации есть письменное распоряжение АвтоВАЗа о том, что поперечный стабилизатор при обращении покупателей со скрипами, со звуками скрипа, поперечный стабилизатор и все там, все причиндалы меняются полностью. Вот сейчас едем мы в автосервис и посмотрим, получится нам это сделать или нет. Предъявим мы этот скрип, стук с левой стороны, вроде как по вашим комментариям, это стойка стабилизатора. Тоже им это дело предъявим, посмотрим, что они скажут. Так что смотрим дальше. Вот такая фигня. Так что, люди, смотрите. И имейте в виду, что надо ли обработать или забыли. Так, ну все, покинули мы. Покинули мы дилера. К какому выводу все привело это? Будет менять мне стойку стабилизатора в сборе. Новая как разработана. Есть письмо от 5.02.2019, письмо АвтоВАЗа к дилерам при обращении людей со скрипами, с резиновым скрипом спереди, да, в подвеске, производить замену по требованию, покупателя, производить замену поперечного стабилизатора в сборе. Вот и мне будут менять поперечный стабилизатор в сборе. Это по поводу скрипа. По поводу стука, что у меня с левой стороны было, многие в комментариях, вы, ребят, мне писали, это стойка стабилизатора. Нет, это не стойка стабилизатора. Проверили, посчитали, поболтали. Стойки в норме. Это, скорее всего, опять же, из-за резинок на самом стабилизаторе, втулке.
Ну, вот, срок СГТ по поставке новой детали сказали примерно неделя-две. Поэтому будем ждать, когда нас вызовут. Но к этому времени у меня уже то второй подойдет. Поэтому, может быть, все заодно сразу и получится сделать. Но на данный момент пока все. Да, вот неприятность появилась то, что от пескоструила вот этот изгиб внутри, снутри за порогом, вот внутри снизу перед задним колесом там такие загибы сделаны на кузове металлические, на металле. Металл загнутый. И там пескоструит. Поэтому поглядите у себя. Может быть, как-то получится защитить это дело. Не знаю, есть мысль у меня, может, антигравийкой пройтись. Может, получится и будет держаться. Но будем думать, будем кумекать. А на этом пока все. Сегодня 23 февраля. Всех вас с праздником, мужики. Всего вам хорошего. Пока-пока.